Привет, друзья. Трамп на выступе перед войсковыми уша назвал Путина невдахою. Я так разочарован в президенте Путине. И я сказал ему, знаешь, ты выглядишь плохо. Ты четыре года ведешь войну, которая должна была занять неделю. Ты что, бумажный тигр? Это позор. А Медведева назвал тупою людиною Путина. После того, как он сказал слово «ядерный», этот глупый человек, который упомянул слово «ядерный». И я отправил подводную лодку или две к берегам России, потому что мы не можем позволить людям разбрасываться этим словом. Так и Трамп нам подобается, а русским не подобается. Что нам також подобается? Я думаю, Ольга, что заканчивается наконец-то тот период надежд на Трампа, какой у нас был зимой. А после того, как США сняли обмежения на удары по России, силы обороны Украины вдарили по Белгороду хаймарсами. Я люблю Белгородское ПВО. Это Белгород, тут, короче, хохлы в тут света нету вообще нигде в Белгороде. Белгород был практически полностью обесточен. А вот реакция рос орка на С. Убрежно, а то, что выстребно на вас и штани. А что все молчат -то? Вчера Белгород Хаймер уебал, нахуй Света сколько часов не было. Старый оскол без света, новый оскол без света. Нахуй. Дроны ебать, нахуй, Белгородскую область, нахуй, Бля... Брянскую, Курскую, нахуй. у нас хихихаха. Песков рассказывает, блядь, как у нас дела в экономике. Да ебут в рот, какой на экономике. Людей нахуй убивают каждый день, блядь, Сейчас что там агавки, ну и мы что, сука, лохи ебали. Так и будем хавать это говно, блядь, ебать. А эти, блядь, справительство, ебать, Чё как проститутки-то нам, когда тысяча-тысяча пятьсот в день погибает, да им похуй. Просто нахуй. Віде лівіс, народ. А російські пропагандисти кажуть: якщо Україні передадуть томагавки, то це вже не червона лінія, а червона кнопка. Тобто любому случаю появлення томагавка там, да і сьому будь-применен. То есть это, это не красная линия, это красная кнопка. А если Россия на Томагавке на ответит с ядеркой, то она програла. Да, Российскую. мы должны донести ядерный удар по авиабазе Рамштейн, где находится передовой штаб. Не будем. Проводить. Я вам сразу говорю, за генштаб нет. Ну, так, тогда, нет. Тогда, тогда, тогда мы проиграли. Нет, ну я говорю, мы не будем наносить ядерный удар ни по Рамштайну, да, ни да, по, по Киеву, по ни почему. Политически проиграли, военно проиграли. Здавайтесь, чуділи. Тим більше, що це вже не вперше. Злі на владу росіяни самі підкидають цілі для ударів ЗСУ. І таких випадків все більше. От атлічна цель для удару українських ракет завод залів в Керчі. Мужа з роботи уволили, коли он написав заявлення в прокуратуру о нарушенні правил охорони труда. Це ж як треба було довести людей. Не дарма ж кажуть, що пусти руських в постелю, то будуть перебої з піском. Це, до речі, наші зібрали колекцію російських НПЗ, де видно, які саме НПЗ знищено, а які ще чекають своїх дронів. Наразі ж на Росії велика криза з бензином, яка найбільш болюча на окупованих територіях України. А це черги за бензином в Криму. Там немає бензину на кожній другій заправці. В Росії теж криза не менша. А це ви бачите, як розвивався дефіцит бензину по РФ за останні п'ять тижнів. А тут крымченко рассказывает про ситуацию с бензином в Крыму и офигевает от маразму, который принесла туда Россия. Народ, это что вообще такое? Мне сейчас для того, чтобы заправиться, мне надо где-то раздобыть бухгалтерию с какими-то талонами. Короче, цена сейчас 95-го у нас 78 рублей, потому что за литр 5 рублей по талонам. Ах, нормально. Что Та у вас тут, я не могу понять, что за жизнь такая, что это? Талочки по 10 литров, пошла менять. Mm -hmm. Акционов обещал бензин, но с ним полная Сейчас в Крыму тяжело купить за наличные. Кто приезжает, сразу берите талоны. И вперед все вместе в зад в Радянский Союз. Еще эффект нечерги показывает россиянка. Это коллапс на заправках в России. Федеральная трасса М-12, Москва, Казань. А, платная трасса. Заправки одна заправка на 150 километров. На каждой заправке полтора-два километра стоят очереди машин, чтобы заправиться. Вот сейчас покажу, что это такое, и когда это будет заправимся, мы, это непонятно. Я насчитала перед нами... 130 машин. Я думаю, всех, кто в этих чергах, мают арестовать за несанкционированный митинг. Далее в тюрягу и на СВО. Многоходовочка. Через проблема с бензином московитян снимают моторы из машин и ставлять заместь них мотоблоки від малогабаритного трактора. Вот такие у нас опеля есть. Сколько Алексей он бежит? Все на месте, кроме головы сверху. Вот тебе эконом режим. Да, бачок долинки на деньги. Бака на целый день хватает. Короче, да, красава. Так все как обычно. Даже менты не говорит мотоблок. Все крутится, вертится. Ждал. Ха-ха-ха. Ну, кажуть, 7 лошадин. А якщо пятнашку поставить, по кайфу будет. Скоро вже будуть запрягати коней до машини і так їздити, якщо війна буде далі тривати. А оце відео показує у всій красі, як насрано в русских в головах, коли вони хрестяться перед Леніном, пам'ятник якому встановили недавно сьогодні же праздник воздвиження кріста господня. Господи, хоть поставили, Ми думали, що буде до кінця зими. А почему Слава? Он наоборот же церковь все уничтожил. Ну ничего, страшного. ну ничего страшного. А вот это еще кращий маразм. Чечерина рассказывает, что Верка Сердючка – это сброя зброя, которая своими песнями ныщит российских орков. Сердючка взрывает телефоны наших ребят на спецоперации. Я не шучу. Парни рассказывают, что Цепсо рассылает спам через WhatsApp, Telegram и даже уже есть случаи через Макс. Переходят по ссылке, а там играет сердючка и телефон взрывается. Несколько человек рассказывали. А у нас и так огромные потери, людей не хватает. Ребята, не ведитесь на эти ссылки, а то вас уже и заменить неким. Еще один яскравый приклад шизофрении у россиян. Росорг рассказывает, что они освобождают русских у харькове и в одночас говорит, что русские с Харкова выехали. Ты где живешь, блядь? Дома. Где, блядь? Ну, дома. Где, блядь? я еще раз спрашиваю. Ну дома. Ты а, где живешь, в каком городе, бля? Это русский город, тварь, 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 тварь. А зачем вы русский город обстреливаете? Для того, чтобы такие тварь, как ты там не жили, бля. Так, подойдите, тут живут еще русские, как вы говорите. Все правильно. Блядь. вы их обстреливаете? Русские оттуда уехали, остались тварь, как ты. Подойди, вы же освобождаете русских. Правильно. Так они что ехали? Уехали! Так Остались вы... а как ты! Вот от тебя освобождаем! Так, я не прощу меня освобождать! Зачем вы мне тут нужны? А тебя никто не спрашивал, надо да? тебя освобождать или нет? В смысле, а кто меня должен спрашивать? Никто не спрашивает, а тебе, тебе жить. вообще кто-то должен... Ты поганая, ты вырусь поганая, не должна жить на русской земле, блядь, и все. А как ты определишь, что это русская земля? А какая это земля? Блядь? А ты Библию читаешь? Ты, ты верующий человек? самую первую страницу, самые первые строчки Ветхого Завета. Создал Бог небо и землю. Прочитай тебе показать сейчас. Чья это земля? Что? Какая -то, и что? Какая-то русская земля. И что? Это божья земля. Создал Бог небо. Ты не православный. Ты не верующий. Чего ты взял? Ты татана, потому что я тебе Боже прочитал взял, до строчки из Библии. Боже. Создал. Боже ты взял. Зачем ты за уши приводишь сюда? Создал Бог, небо и землю. Мы много раз освобождали. И еще раз освободим. Скажи мне, пожалуйста, за всю историю, кого вы освободили. Кто вам был благодарен? Всю Европу освободили. Вся кто Европа вам был благодарен за всю историю, кого вы освободили? Нас Давай. Насрать! Ты слово, а на на цій трешовій ноті усе. Підписуйтесь, ставте лайки, пишите коментарі. Дякую за перегляд.